Людовик XIV был одним из самых великих правителей в истории Франции. Король Солнца, так называл его народ. Но те, кто служил при дворе, были о нем другого мнения. Из-за страсти Людовика к дешевым и жестким приколам они прозвали его «Ублюдовик XIV – король западло». Что-что, а западло Людовик делать любил и умел. То фонтан Версальский нагадит, то накануне королевской охоты лошадей слабительным накормит, то родному брату-близнецу железную маску суперклеем намажет. А если вдруг кто-нибудь его палил, он всегда отмазывался, что это не он, а кто-то другой. Вот такое вот западло. Хорошо быть королем.